работает. Не знаю, куда мы пойдем. Смотрите, какое небо. Ох, сейчас будет гроза. Ох, и будет гроза. Да. Как даст сейчас ливень. Поэтому людей мало. Надо было мне еще раньше прийти сюда. Море штормит очень сильно. Настолько ветер, я отключила. Ветер, шторм. Ух, такой был бы шум тут. Я полностью отключила звук и озвучка за кадром. Смотрите, какое небо темное. Я вот сейчас сама смотрю видео и ужасаюсь. Надо же. Ветер настолько уши может надуть, раздуть, ведь людей мало, вообще никого нет. Потом немножко пришли люди, но, и, естественно, дождь всех разогнал. Там не только дождь, а плавали, купались. Я сейчас покажу. На волне, когда штормит, на волне очень приятно плавать. Волна тебя поднимает, опускает, поднимает, опускает. А потом, когда выходишь из моря, холодно же, я не знаю, надо сразу полотенце. Полотенце укроешься, зуб на зуб не будет попадать. Море черное, на самом деле черное, как я как-то сказала. Ужас, море черное, говорю. Говорят, ну оно же черное, а море-то черное. Называется черное. Вот. Оно вот меняется, вот интересно, вот почему так вот? Когда погода плохая, море черное. Видите, какой я не могла снять, не могла надеть. Вот как в руках держу свою кофточку. А прям поднимаешься вверх. Сейчас как раз порыва ветра не было. Шум моря не убрала. Вообще вот как есть, как не оставила. Как бы я кричала, я бы охрипла бы. Слушай, люди говорят между собой, вчера столько, говорит, народа было, день был теплый, даже негде было, вот там дождь пошел уже, видите, в горах, дождь пошел, а здесь все прям переворачивает, ох, какая волна. А сегодня на пляже никого нет, ну правильно, это, говорю, надо или наушники, или в уши что-то хорошо. Я, кстати, очень даже как-то мне было не по себе. Думаю, в уши надует. Вот какая волна. Здоровенная. Там пена морская. Я хочу сказать, что водорослей мало. Мало. Я как-то была 1 год именно в этом месте. Ну, водорослей было настолько много на берегу. Вот, прям парус. Чудесный пляж. Чудесно все. Чудесно, красиво. Черное море. Ну что, приглашаю всех, кто не был в этом году еще на море. А многие просто боятся ехать. Я всех понимаю прекрасно, я тоже боялась. Вот. Нет никакой нефти. Море пахнет морем. Пляж есть пляж. Но здесь галька такая, она плоская. Не острая, а плоская. Вот. И не очень, ну, комфортненько. Кто берет эти шезлонги, кто не берет. Ну и когда ты на целый день или утром приходишь и вечером. Так,
Эти репетиция, тренировки всегда, при любой погоде состоятся. Ну, так как дождик потом пошел, а сейчас-то нормально. Погода-то классная. Ну, как бы там ни было, дождя нет. Еще пока нет. Он потом будет. Вот. Потом как польет. И главное, такие крупные... Я давно не попадала под дождь. Такие крупные капли. Не попадала, но редко в Москве вот попадаю под дождь. Очень редко. Или в это время как раз я на работе нахожусь. Там в основном снег, снег в Москве. Снег, ой, как он надоедает, как я не люблю. Ой, сейчас наслаждаюсь зеленью, поэтому я зеленая моя душа. Море а кто море не любит? Вот сейчас, видите, солнышко стало выходить, море уже становится другого цвета. Оно уже более такое лазуревое, бирюзовое такое слегка. Видите? Такая бирюза. Вот я в этот день замечала, море менялось раза 3-4. Цвет, да, в цветовой гамме. Видите, уже не черное. Пена бьет об берег, также пена морская. Штормить не прекращается. Где-то шторм прекратился ночью, по-моему, да. Ночью было тихо, не ветрено. Вот. Сейчас мы пришли смотреть эти деревянные экспозиции. Я когда здесь бываю, я всегда захожу, всегда снимаю и рассказываю. Один раз я даже познакомилась с этим человеком, которым этим занимается. Мне говорили, что он экскурсовод, не экскурсовод, а этот, который лепит, он сейчас забыла, архитектор, что ли, на пенсии. Вот. А потом мне сказали, что он обычный слесарь, у него просто дар Божий. И вырезать из дерева вот такие разные скульптуры. Это ж надо еще, чтобы на этом ветре не унесло. Вот. А девушки, я имею в виду деревянные девушки, видите, какой ветер. Вот. Они не должны улетать. Это все он делает руками. Каждый раз по-разному. Каждый раз что-то он там придумывает, что-то убирает. Вот. И так как говорят, что это дерево, та или иная палка, там древесина, коряга, которая приплыла с моря. Он делает из них разные статуэтки деревянные. Но не знаю, насколько это правда. Это смешно. Я девочкам послала на работу, они надо мной не ржутся. Какого ты там, говорит, кавалера, говорит, нашла. Вот. Здесь лавки такие вот, просто вот, интересно. И, кстати, что я хочу сказать, там был вот здесь прям, вот куда я показываю, там был как остров. Не остров, а насыпь из гальки. Рыбаки там ловили, я тоже там туда ходила. А сейчас смотрю, вообще все прям в море смыло гальку. Надо же, а.
О, вот, башмаки. В башмаке портрет девушки. Вот мне нравится из этих из корней сделано, как будто вот здесь, да. О, красиво, красиво. Море бирюзовое, я же говорю, бирюзовое, горы, море. Мы эти горы все объезжали на автобусе, все объехали. А так долго ехали, мы и через, ой, Осиповку, и через Геленджик, и как мы только не ехали. Я думала, мы никогда не спустимся. Представляешь, а горы-то высокие. И зелено, и зелено, и зелено, и зелено. Так, по-моему, уже начался дождь. Да, капельки уже пошли. А я еще не подходила, парень здесь маленький стоял, лет 10, игрался с этой птичкой. А теперь я должна поиграть. Как это так? Я все просмотрела, а птичкой я не покрутила, не поиграла. Ага, вот, сейчас она крылышки. Ага, я тут, по-моему, уже зонт открыла. Крылышками машет. Ну что, пока-пока. О, пошло, поехало. Дождичок.